Добрый день, меня зовут Рулькевич Татьяна Евгеньевна, я врач-педиатр, гастроэнтеролог, нутрициолог. Мы продолжаем изучение второго цикла тем, это длительный кашель у ребенка. Сегодня у нас второй день изучения. На прошлом уроке мы разобрали первую причину длительного кашля у детей. Всего причин я выделила 14 по ходу своего подработки. Первая причина – это было заболевание лор-органов у детей. Итак, мы продолжаем изучение. Вторая причина возможная длительного кашля у детей – это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – ГЭРБ. ГЭРБ – это состояние, развивающееся в случаях, когда заброс содержимого желудка в пищевод вызывает причиняющие беспокойство симптомы или приводит к развитию осложнений. Это многофакторное заболевание, непосредственной причиной которого является гастроэзофагеальный рефлюкс. Гастроэзофагеальный рефлюкс – это непроизвольное забрасывание желудочного либо желудочного-кишечного содержимого в пищевод, сопровождающееся поступлением в пищевод несвойственного ему содержимого, способного вызвать физико-химическое повреждение слизистой оболочки пищевода. Патогенез ГЭРБ – это механизмы возникновения данного заболевания. В механизмах возникновения данного заболевания есть факторы агрессии, которые провоцируют ГЭРБ, и факторы защиты. Факторы агрессии – это гиперсекреция соляной кислоты, агрессивное воздействие лизолецитина, желчных кислот, панкреатического сока или ДОДА при ДОДА на гастральном рефлюксе, и некоторые лекарственные препараты, также некоторые продукты питания могут вызвать рефлюкс. Факторами защиты у нас выступает антирефлюксная функция кардии, резистентность слизистой пищевода, эффективный клиренс и своевременная эвакуация желудочного содержимого. Когда превалируют факторы агрессии над факторами защиты, либо факторы защиты недостаточно развиты, данное состояние ведет к развитию ГЭРБ. Частота выявления рефлюксоэзофагита у детей с заболеванием пищеварительной системы составляет от 8 до 17%. Точную цифру назвать невозможно, ввиду того, что ГЭРБ – это многофакторное заболевание, и клинические проявления совершенно разнообразные. Бывают пищеводные и внепищеводные проявления. Плюс сам эпизод, когда обращаются ребятишки и впервые выставляется этот диагноз, возникает в абсолютно разном возрасте. От самого маленького до подросткового и старше. Бывают даже случаи, когда о данном заболевании узнают взрослые, хотя они с этим прожили всю осознанную жизнь. Существует рабочая классификация ГЭРБа у детей. Мы разделяем по степени выраженности по результатам эндоскопического исследования, то есть с эзофагитом либо без эзофагита, по степени моторных нарушений, это 1, 2, 3 степень А, Б, С, и по степени выраженности ГЭРБ по результатам рентгенологического исследования от 1 до 4 степени. Также сюда выделяется скользящая грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. Итак, внепищеводные проявления, какие бывают при гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Хотя, казалось бы, это гастропатология. Бывают такие проявления, как бронхолегочные, оториноларингологические, кардиологические, стоматологические. Осложнения гастроэзофагеальной рефлюксной болезни – это пищевод Барретта, структура пищевода, постгеморрагическая анемия. Итак, клинические проявления разнообразны, многочисленны. Чаще всего характеризуются упорными рвотами, срыгиваниями, отрыжкой, икотой, утренним кашлем, чувством горечи во рту, изжогой, болями за грудиной, дисфагией, ночным храпом, приступами затрудненного дыхания и поражением зубной эмали. Когда у ребятишек длительно лечим наложение на зубках
снова и снова обращаемся, эффекта никакого не получаем, меняют разного состава пасты, ухаживают за полостью рта, даже убирают полностью сладкое у ребеночка, но снова и снова возвращаются к данной проблеме. Конечно, в таких ситуациях стоит обратиться к врачу-педиатру либо врачу-гастроэнтерологу для уточнения причины. Чаще всего эта причина – это гастроэзофагальная рефлюксная болезнь. Пока мы не устраним этот фактор, походы к стоматологам будут снова и снова только приносить кратковременный результат. Принято выделять эзофагиальные и экстраэзофагиальные симптомы. Эзофагиальные симптомы – это изжога, регургитация, отрыжка воздухом, кислым, горьким, периодическая боль за грудиной, боль или неприятное ощущение при прохождении пищи по пищеводу и ощущение кома за грудиной – это дисфагия. Разберем каждый поподробнее. Итак, изжога. Изжога, являясь ключевой жалобой у взрослых пациентов с ГЭРБ, в детской практике может отсутствовать. К тому же многие дети, особенно дошкольного и младшего школьного возраста, даже ощущая изжогу как таковую, далеко не всегда могут ее охарактеризовать. Регургитация – это пассивное движение желудочного содержимого через пищевод и далее в ротовую полость. Усугубляется в положении лежа или при наклоне туловища вследствие повышения внутрибрюшного давления. Симптом мокрого пятна – это появление на подушке после сна пятна белесоватого цвета, ощущение повышенного количества жидкости во рту. Возникновение симптома, обусловленного эзофагиально-слюнным рефлюксом. Наиболее часто этот симптом фиксируется у детей раннего возраста, у которых он обычно обусловлен гиперсаливацией, повышенным выделением слюны. Появление симптома мокрого пятна у детей школьного возраста почти однозначно указывает на серьезные моторные нарушения зоны эзофагострального перехода. Это у нас переход от желудка в пищевод. Отрыжка. Отрыжка бывает воздухом, кислым и горьким. Отрыжка воздухом после обильного приема пищи или газированных напитков считается физиологическим явлением, то есть это нормальная реакция. Горькая отрыжка характерна не только для гастроэзофагального рефлюкса, сколько для дуоденогастрального рефлюкса. Отрыжка кислым нередко оценивается больным как изжога. Периодическая боль за грудиной, боль или неприятные ощущения при прохождении пищи по пищеводу развивается вследствие раздражения регургитатом болевых рецепторов пищевода. У детей отмечается относительно редко, или во взрослой практике, по мнению ряда авторов, болевой синдром занимает второе место после изжоги. Дисфагия – это ощущение кома за грудиной. В основе этой жалобы лежит нарушение моторной функции пищевода. Нарушение моторики пищевода функционального генеза возможно при различных дискинезиях пищевода, а также в результате неврогенного спазма циркулярных мышц глотки или устья пищевода, например, у истероидных личностей. Дети старшего возраста определяют дисфагию как ощущение задержки пищи за грудиной во время или после акта глотания. Некоторые дети, чтобы избавиться от дисфагии, помогают себе, делая частые глотательные движения, запивая пищу водой, сжимая грудную клетку, занимая во время глотания вынужденное положение, немного наклонившись. Дисфагия, возникающая после приема любой пищи, более характерна для эзофагита, а после приема жидкой пищи для функциональных нарушений. Появление этого симптома после приема твердой пищи нередко отмечается на фоне тяжелой органической патологии. Это опухоль, структура, стеноз. Возможно, парадоксальная дисфагия. То есть твердая пища проходит лучше жидкой, а большие куски лучше, чем небольшие. Для возникновения дисфагии имеет значение температура в принимаемой пище. Очень холодная и горячая пища проходит хуже. Кроме того, эмоции, торопливая еда в сухомятку, прием некоторых продуктов, например, хурмы, испуг, могут вызвать кратковременную дисфагию даже у здоровых лиц. Экстраэзофагиальные симптомы. Экстраэзофагиальные симптомы в основном представлены жалобами, свидетельствующими совлечением процесс бронхолегочной системы, лор органов сердечно-сосудистой системы и зубов.
Это приступы кашля или удушья, преимущественно в ночное время после обильного приема пищи, затяжное течение бронхиальной астмы, несмотря на адекватную базисную терапию, постоянное покашливание, апноэ, боли в ухе, застревание пищи в глотке или чувство комка в горле, развивающееся последствием повышения давления в верхних отделах пищевода, чувство першения и охриплости голоса, аритмии, а также феномен удлинения интервала ПК, эрозии эмали зубов. У некоторых пациентов могут отсутствовать какие-либо клинические признаки гастроэзофагального рефлюкса, а факт последнего устанавливается в результате проведения специальных методов исследования, например, ФГДС. Также методом исследования у ребятишек считается УЗИ пищевода, это для ребятишек младшего детского возраста. С другой стороны, у определенной части пациентов с выраженной клинической картиной гастроэзофагального рефлюкса могут отсутствовать эндоскопические признаки, так называемый эндоскопический негативный вариант. При этом должно быть достаточно выраженные пищеводные и внепищеводные клинические проявления, доказанный факт существования гастроэзофагального рефлюкса и относительно большая давность заболеваний, не менее 6 месяцев. Таким образом, диагноз гастроэзофагального рефлюксной болезни у детей клинически основывается на выраженности симптомов или признаков, которые могут быть связаны с гастроэзофагальным рефлюксом. Это субъективные симптомы ненадежны у младенцев и у детей до 12 лет. Большинство предполагаемых симптомов гастроэзофагального рефлюкса неспецифичны. Диагноз гастроэзофагального рефлюксной болезни ставится только при чрезмерной частоте или длительности рефлюкса, при наличии эзофагита или при условиях четкой связи симптомов и признаков с эпизодами рефлюкса при исключении альтернативных диагнозов. Диагноз гастроэзофагальной рефлюксной болезни не вызывает сомнений в следующих случаях. Если синдром рвот и срыгивания у детей раннего возраста с симптомами тревоги, то есть повторные рвоты фонтаном, кровь в рвотных массах, рвота с желчью, потеря массы тела, рецидивирующая респираторная патология, доминирующая над другими гастроэнтерологическими жалобами, пищеводная симптоматика, существенно снижающая качество жизни больного, пищевод Барретта и наличие у ребенка гастроэзофагального рефлюкса ассоциированных пищеводных проявлений. Диагностика инструментальная. Рекомендовано выполнить ультразвуковое исследование верхних отделов желудочно-кишечного тракта. Это УЗИ пищевода. И ФГДС для ребятишек старшего возраста. Перечень заболеваний и патологических состояний, при которых наблюдается дисфагия. Заболевания пищевода – это эзофагит, острый хронический язва пищевода, стеноз пищевода, дивертикулы пищевода, опухоли пищевода, склеродермия, сидеропения. Заболевания центральной нервной системы и мышечной системы – это эзофагоспазм, атония пищевода, ахалазия кардия. Также сужение пищевода, вызванное патологическими изменениями в соседних органах, это опухоли и кисты средостения, инородные тела, задний медиастенит, плевопульмональный фиброз, митральный порок, аневризма аорты, праволежащая аорта. Также сюда относятся лекарственное воздействие и психические заболевания. Это случаи, когда мы разбираем дифференциальную диагностику данного состояния. В следующей лекции будем разбирать пути решения данной проблемы, то есть лечения гастроэзофагальной рефлюксной болезни, дальнейшие прогнозы и исходы заболевания, осложнения, профилактику и реабилитацию. Хорошего вам дня, продуктивного. Желаю вам чувствовать себя лучше с каждым днем. Будем здоровы. Всего доброго, до свидания.